Аємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час Порад, програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні говоримо про новорічні традиції, якими вони були, та які вони зараз. Тож, дуже багато цікавого. Залишайтеся з нами. Нас у гостях експерт Людмила Олександрівна Гайда, завідувач науково-просвітницького відділу Дніпропетровського національного історичного музею. Доброго дня, Людмила Доброго Олександрівна. дня. Розкажіть нам, будь ласка, про новорічні традиції. Звідки взагалі пішла така традиція святкувати новий рік з древності. Традиція це дуже древня. И связана она в первую очередь с сезонными изменениями в природе. А они связаны с выращиванием урожая. Ведь это для нас, современных людей, Новый год, в любой даже праздник, будем говорить просто о празднике, это э, перерыв в буднях, это возможность отдохнуть, развлечься. А для древнего человека вот этот Значительный такой важный переход э, завершения цикла сельскохозяйственного, так называемого года э, это была э, важная пора, поскольку нужно было готовиться к новому урожаю, нужно было э, подумать о новом урожае. И, естественно, люди надеялись на то, что он будет богатым для того, чтобы следующий год, следующий цикл не был голодным, был безбедным. То есть Новый Рик раньше был в осени, так? Не завжди, не всегда, не всегда. Осенью дело все в том, что Люди разные, есть разные даты, в исторических источниках есть разные даты. Для наших широт это чаще всего весна, то есть это очень естественно, пробуждается природа и естественно человек тоже начинает как бы новый круг. Вот. И было, были страны, были регионы, где праздновали и осенью. Кстати, вот, например, в Древнем Египте во время разлива Нила, а это происходило как раз осенью. То есть, опять-таки, я хочу сделать акцент на том, что я не случайно оговорилась, сказав так называемый Новый год, потому что Новый год – это понятие современное уже, можно даже сказать, в какой-то степени юридическое. Вот, потому что тогда, может быть, даже не Новый год праздновали, а вот разлив Нила, который приносил плодородный ил, и этот позволял вырастить хороший урожай. Вот. Новый год – это уже понятие более близкое нам, более современное, которое начало устанавливаться с становлением государства, когда должна была быть система, когда нужно было заключать договора, когда нужно было э, знать срок окончания этого договора, нужно было знать сроки сбора налогов, податей, оброков, ну и вот такие уже более-менее нам знакомые и привычные дела и обязанности. То есть у наших у все свята были повязаны с сельско-господарской да, да, поэтому и называют календарная обрядовость. Календар то есть вот такой цикл, то есть фактически им вот эти мелкие деления суток, времени, они не столь важны были. Им важно было, знаете, вот прошел круг сельскохозяйственный, да, год, ну, год, как мы, мы все равно возвращаемся сейчас уже как современные люди к этому понятию, прошел год. А вот эти дни, эти вот месяцы, секунды, минуты, им, конечно, не столь важны были, как нам, современным людям. Но это мы, конечно, говорим о очень глубокой древности. Как развивалась свята? от давности до сучасности. Как развивалась освята? Ну безусловно, мы вот сейчас говорили о той, о том времени, когда м, люди были еще э, язычниками аллиеводические а ж... традиции и зараз да мире, да они безусловно сохранились они трансформировались они наполнились новым смыслом когда было принято христианство то естественно многие древние традиции они наполнились новым смыслом и безусловно уже наши более близкие нам предки ну понятно что мы говорим о христианской эпохе, то есть это не более 2000 лет тому назад, они уже, естественно, праздновали Рождество. Но, кстати, вот с принятием христианства был такой нюанс, что и, кстати, на Руси, и в некоторых странах Западной Европы отсчет года начинался от... Пасхи, то есть самый большой христианский праздник был и такой период. З якого періоду наші пращури святкують Різдво, адже відомо, що на Україні раніше та й взагалі в інших країнах Різдво це дуже велике свято, яке поважало, яке святкували усією родиною. Чи раніше було лише Різдво, чи все ж таки Новий рік також? Ну, безумовно, Безусловно, було ж, звісно, Різдво. Тобто вже от століття це, звісно же, Рождество. Но оно очень отличалось от того, как праздновали Рождество в городе и как праздновали Рождество в селе. Когда вы отмечали эту дату в зимку? Да, зимой. Зимой в конце декабря. Ну, мы сейчас, наверное, не будем говорить уже о вот этих сменах календарей. Это достаточно такой э, с сложный вопрос, а так вот уже. да, да, так да, сейчас. естественно, естественно. Рождество это уже зимний праздник. Кстати, именно вот от древности нам достались колядки, вот те древние песнопения ритуальные, которые сейчас уже обрели новый смысл. Вот и мы их привыкли петь под Рождество во время Рождества, вот. И, но а, очень отличалось празднование Нового года, естественно в городах и в селах. Если говорить, опять-таки, сельские жители, они тоже заботились о выращивании урожая, они тоже, их вся жизнь была подчинена вот этому календарю сельскохозяйственному. И как раз декабрь это был уже месяц, когда все основные и наиболее сложные сельскохозяйственные работы закончены. И в декабре было очень много праздников, кстати, христианских праздников. Даже была такая Поговорка «В грудні, що не день, то свято». И действительно, вот самые такие известные, наиболее известные, это Катерины, как говорили, Абу Андрея, то есть Святой Катерины, Андрея Первозванного 7 и 13 декабря, Наума, это пророка Наума 14 декабря, кстати, его связывали с, тогда в селах начиналось обучение, начинался школьный год, потому что дети были активными участниками в всех этих сельскохозяйственных дел, сельскохозяйственных работ. Вот. А Катерины и Андрея, они считались вот такими молодежными девичьими праздниками и э, юношескими. И вот как раз с этого момента с декабря начинались молодежные гуляния, когда девушки и парни собирались, э, опять-таки. Это были вечерницы. Да, да, вот эти вот самые вечерницы, когда они не только развлекались, не только Естественно, это был еще и момент присматривания друг к другу, то есть молодые люди выбирали себе пару. Но здесь нужно сказать о том, что это был не просто отдых, это была как бы смена деятельности. Вот этот летний, осенний, напряженный труд, физический труд, который действительно требовал очень много сил, он сменялся на более спокойный, то есть качество, придение, вышивка, что мы и могли наблюдать на вечернице. То есть девушки встречались, вышивали, пряли, ткали, опять-таки шутили в это же время, рассказывали друг другу различные истории. Со временем приходили хлопцы и начиналось уже веселье, более активное. По интересам, так, да, сказать, да, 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 безусловно. Вот. И вот как раз на протяжении всех вот этих зимних праздников, это такой вот был цикл зимних праздников, который завершался крещением, проходили вот эти гуляния. Они подчинялись вот эти гуляния, сборы вот этих молодежных компаний, выражаясь современные гуртив, да, как тогда говорили девочек, або Хлопчачих гуртив, они подчинялись особым правилам. Они э, проходили в домах вот, людей одиноких, или у которых не было детей, или старых солдат, или вдов, которые над молодежью, тем не менее, как бы <coughs> присматривали, чтобы все было по правилам, по порядку. Вот. Э, ну, э, и, э, конечно же, вот в декабре самым большим праздником это было Рождество, когда хозяйка готовилась с самого утра, она начинала готовить 12 постных блюд, ей помогали в этом дети, и в первую очередь это была старшая дочка. А хозяин в этот день к вечеру заносил в дом атрибут этого праздника, так называемый дидух. Ну, да, я, наверное, все-таки скажу сначала, завершу с блюдами, да, чтобы потом мы подошли к дидуху. 12 постных блюд. Это могли быть разные блюда. Почему самое <связать> 12? 12 Спор року, и 12 месяцев, да, и, и 12 месяц, да, с, да, скорее всего, это 12 месяцев. Ну а поскольку Рождество, 12 апостолов. Ну, то есть, это цифра, такая достаточно Символичная, и, да, да, символическая да. цифра. Вот, и, э, это были какие блюда? Это могли быть вареный горох, вареная фасоль, вареная картошка, которые могли быть, кстати, и начинкой для постных пирогов. Это была вареная и жареная или соленая рыба, борщ, естественно, вареники, просто жареная капуста, грибы, каша, например, гречневая каша с льняным молоком. Вот как интересно, да. Голубцы с пшеном, ну и, естественно, два самых главных блюда, самых главных, с которых начиналась рождественская вечеря, это кутя и узвар. И вот здесь как раз нужно сказать о том, что почему эти блюда были такими важными, это действительно давняя традиция, опять-таки, что такое кутя? это зерно. Язычные такая, так? Да, это древние традиции, но, скажем так, они вот связаны, опять-таки, тоже с выращиванием урожая, и они связаны с миром предков, то есть тех людей, которые ну, умерших, будем говорить, ну, наших предков. Да, да, Потому что, смотрите, вот хлеб, обычный хлеб, это еда живых опять-таки, если взять христианские традиции, мы причащаемся хлебом. Зерно – это как раз вот еда тех людей, наших предков, которые жили до нашего мира. Зерно, оно само по себе символично. Его можно трансформировать, из него можно сделать хлеб, оно как бы соединяет два мира, а можно посадить, оно должно умереть, и заново возродиться. Поэтому тоже вот очень много вот таких символических смыслов. Вот, и поэтому в этот вечер, естественно, вспоминали своих предков, молились вместе с ними. И вот то, о чем я уже начинала говорить, в начале вечера хозяин вносил в дом дедух. Ну, если так, уже очень проще, да, очень просто. Это, безусловно, символ предков, такая вот сельская елочка, да, которую тоже украшали. Но, но на самом деле это действительно, вот само название его, Дидух, от слова Дид, Дид это в первую, в первую очередь предок, вот, говорит нам о том, что он связан с нашими пращурами. И это первый сноп или первый, или последний по-разному бывало в разных регионах, которые собрали на поле во время жатвы, но его не его не положили в кучу, а вместе, его, а его да, отдельно оставили до Рождества, затем его украшали и он стоял какое-то время, ну фактически где-то вот до современных 13 -го, до современного 13 -го января и про образ нашей сучастную ялы да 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 вот и э, тогда э, в общем то тоже дедух он символизировал урожай чем он толще больше тем, э, тем краще да урожай. лучше был урожай и естественно это опять-таки надежды на э, Следующий такой же богатый урожай. Ну и с другой стороны вот эти колоски зерна, которые можно тоже вот своеобразный такой символ вот тех предков, к которым люди обращались и вместе с ними обращались с молитвой к Богу, чтобы дал сил, э, э, дал, как мы обращаемся к святым, собственно говоря, точно так же. И, да, да, для того, будет. чтобы дал сил вырастить новый урожай. Вот. И э, завершалось, да, э, в разных регионах тоже было по-разному, уже могли в этот свят вечер э, начинать колядование, э, у кого-то на следующий, в каких-то регионах на следующее утро и даже на второй день. Вот. И завершалось это тем, что э, дедух или сжигали, или чаще всего э, зерна обмолачивали и затем... Uh, их uh, опять-таки готовили из них ритуальную кутю uh, для Ты разных нужд, да, да, уже да? впоследствии, И, да, да, во время других праздников, где кутя, праздников или событий каких-то uh, где-то кутя использовалась, или же uh, смешивали часть этого зерна от дидуха с зерном, которое нужно было садить сеять, вернее, правильнее сказать, сеять. Вот. И э, засевали, засевали э, вот этим зерном. Но это если говорить о традициях э, сельских. Рездвяные самые да, традиции, безусловно, да? да? Да, безусловно. Да, безусловно. Т.е. эти традиции включали в себя и Новый Рик, и Рездво. Это было самое главное Да, оно как бы переходило, да. Да, да. Когда же возник современный Новый Рик, <coughs> такой, как мы его знаем? Такой, как мы его знаем, даже 100 лет нет даже могу точную дату сказать, 36-й год, мы встретили уже с новогодней елкой. Она пришла до нас с Немеччины. Да, сама елка, как рождественское дерево, пришла где-то, ну скажем так, они узнали в начале 19, в конце 18 века, когда в Российской империи, в состав которой входил и наш край, появились немецкие переселенцы. И вот они-то и привезли вот этот обычай украшать елку. На территории нашего края в это же время где-то появляются тоже немецкие поселения. Вот Мы знаем, их было немало на Екатеринославщине, и, естественно, эта традиция тоже известна здесь. Но вот в российских, украинских домах елка стала появляться уже вот ближе к середине и вторая половина XIX века. Но если говорить о Российской империи, поскольку мы, так сказать, входили в ее состав, то елка впервые появилась в императорском дворце сначала великая княгиня Александра Федоровна, жена будущего императора Николая I, она как свою родную традицию, так сказать, привезла сюда. И как бы започаткувала, да, вала, да, в да, на да, да, вот основала эту традицию и впервые нарядила елку для своих детей и своих племянников. Вот. И вот с а потом, естественно, став уже императрицей, эта традиция стала продолжаться. То есть уже была установлена елка во дворце, приглашались дети аристократов, не только императорской фамилии, дети аристократов, приближенных к царской семье, к императорской семье. И фактически уже во второй половине 19 века называют исследователи 1840-е годы. Елка уже была известна вот на территории нашего края, ну, Российской империи и нашего края. То есть уже появлялись еленьки, такими, как мы их знаем. Да, да. но чем ну, Первыми украшениями были украшения съедобные. Первыми украшениями были яблоки, сладости, потом. Конфеты, пряники, печенье. Только я стала для детей. Да, да, для детей. И, э, э, в общем-то, даже, э, да, потом в существовала такая традиция, ну, уже немножечко как бы вперед, зайдем, раз зашла речь о том, что для детей, э, была традиция, что дети... Елку не наряжали. Вот мы сейчас, когда рассказываем о Новом годе нашим детям, которые приходят в музей, мы их всегда очень этим удивляем. Потому что, естественно, они любят наряжать елку, это своеобразный ритуал. Естественно, они хотят и сами повесить игрушку. Вот. А в то время детей запирали в комнате или запирали ту комнату, где наряжали елку, и елку наряжали взрослые готовили елку для детей. Они э, кхм, пускали детей, их не наказывали. Детей, вот у них были игрушки в другой комнате, они пытались подсмотреть, подслушать, что же там происходит. И в конце концов их пускали в эту большую комнату, в которой стояла сверкающая елка, украшенная э, различными яркими предметами, подарками в первую очередь. И елка стояла всего лишь один вечер. Своя на один такая да, вечер. на да? один вечер. Почему? Потому что в конце детям позволяли эту елку ощипать. Вот существовала такая традиция, Снищите, да? Это. Или да разрушить, да разрушить или ощипать, как тогда говорили, поскольку вот все те э, украшения, которые сели, они были подарками, и дети на перегонки естественно устремлялись к елке для того, чтобы э, э, себе сорвать, могла, да, больше подар, да, подарков можно было сорвать с этой елки. Вот. Ну и, кстати, нужно сказать, конечно же, елка была украшением, которое могли, могли себе позволить только люди состоятельные, но когда она устанавливалась в таких домах, очень часто приглашали и детей прислуги, то есть это вот действительно собирали всех детей и устраивали для них вот такой праздник. Дуже така цікава традиція, але сучасним дітлахам краще не повторювати. <клес> <клес> Несне, що ви розказали. Я думаю, що да, Так, зараз... да, Але також да, це таке свято для дітей, саме для дітей. А звідки ж виник Дід Мороз на наших землях? Какой традиция пришла? Ну, образ Деда Мороза, да, тоже опять-таки будем говорить о том, что Дед Мороз фактически таким, каким мы его знаем, это вот тоже начало 20 века, когда в 1936 году разрешили праздновать, устанавливать елку, но уже не как рождественскую, а как новогоднюю, тогда же появился и Дед Мороз уже, вот в том облике, в котором мы его знаем, такой добрый. Дедушка с внучкой Снегурочкой. А который... кто раньше приносил детям подарок? Дело в том, что это очень тоже древний мифологический образ, который имеет много названий, которые со временем вот как бы трансформировались, совпали. Мы знаем такие названия, как Морозка, Трескун посвист или позвист, даже карачун, это все вот мифологические персонажи, которые, ну, можно так сказать, наделили Деда Мороза своими чертами. И сначала он был совсем не таким добрым, каким мы его привыкли видеть, потому что Морозка, например, это небольшой старичок, с длинной белой бородой, который бегает по полям с посохом, посохом этим он ударяет о землю, чем вызывает трескучие морозы, еще одно название его трескун. А вот. то может и заморозить. И, есть, да, безусловно. Подарок. Безусловно. И вот, кстати, его подарком, скорее всего, было то, что он не заморозил, то есть даровал жизнь. Вот это самый главный подарок. Но а если более глубинный образ брать, то Здесь тоже очень много соединяется. Во-первых, Дед Мороз ⁇ повелитель зимы. Да? Зима ⁇ это что ⁇ снег и ⁇ не ⁇ лед ⁇ Это разные состояния воды. Он ⁇ повелитель вод ⁇ Но с другой стороны ⁇ зима ⁇ это ранняя ночь то есть он еще и повелитель ночи, ночь это луна, луна это всегда ассоциировалась тоже с миром нашим предков, предков. ее называли солнцем мертвых, да, это же складные образы да, Мороза да, выявляются. и э э вот э опять-таки вот это э замерзнуть, да, остыть, вот, окоченеть, то есть и само название слова Дед Мороз это опять-таки мир наших Прітків, це наш один із наших предків. Ось вот такий сложный образ, який да, в конце концов трансформувався в добродушного Діда Мороза, який приносить нам подарки. Наостанок, на нас, на жаль, дуже мало часу вже залишилося. Наостанок, розкажіть нашим глядачам, які ж традиції, новорічні традиції, слід все ж таки дотримуватися слід кожного року на новий рік та на Різдво. Вы знаете, я думаю, эта традиция, она будет хороша, ну, в общем-то, да, для Нового года, поскольку все равно это определенный рубеж, и мы переступаем с новыми надеждами этот рубеж. Поэтому я думаю, что есть одна традиция, это весело встретить этот Новый год это быть настроенными положительно, позитивно, как сейчас говорят. Ну и самое главное, жить так и так относиться к людям, как мы хотели бы, чтобы относились к нам. И тогда, вот, когда у нас будет вот это всеобщее взаимопонимание, новый год у нас обязательно сложится хорошо. Я вам дуже дякую. Нашим глядачам. Нагадаю, що сьогодні у студії у нас була гостя Людмила Олександрівна. Гайда зараз перегляньте, будь ласка, сюжет про різдвяних павуків та про дідухів, про які ми вам сьогодні розказували. Витолки народних святкувань Різдва сягають корінням далеких до християнських часів. Наші пращури святкували Різдво Світла Божого. Це свято посідало найпочесніше місце, з поміж інших, відколи людина усягнула періодичність сонця та його значення для людини. До християнські уявлення про створення світу відображаються в такому різдвяному атрибуті, як павук. Ось такого павука раніше мала власноруч зробити кожна господиня. Плететься він з соломи за досить простою технологією. Павуки могли виготовлятися із тонких прутиків та дроту. У місцях з'єднання соломинок чіпляли паперові квіти, свічки або дзвоники. У Україні є багато наших українських національних традицій. Це по перше, В першу чергу це різдвяні павуки, які робили дівчата перед Новим роком, збиралися на вечорниці, і гуртом вони виробляли різдвяних павуків. Це символи світу, це символи. Хазяїна в хаті, а також павуки відганяють нечисту силу і всяке лихо. Солом'яні павуки один із найдавніших витворів соломи і найбільш загадковий. Павук спустився з неба із павутиною, і з цієї павутини посилав на землю всі ті елементи, які необхідні для існування життя на землі. І так воно осталося в цій старинній міфології дохристиянській, що це роль павука, а різдво це і є заснування світу. Ще одним важливим атрибутом новорічних свят є дідух. зі старослов'янської мови дух предків. Це перший заженковий сніп або останній обженковий у деяких регіонах. Це діда дух у хаті. Ми на різдво, на сьоме різдво, на число на сьоме, на святий багатий вечір ставимо кутю. Ставимо дідуха на покуті, той вуглухати десь на сіну його бажано було поставити, щоб до нас приходили духи наших предків. Навіть є така традиція, щоб на Новий рік, після того як свята вечеря пройшла, нікому ні в якому разі не можна було мити посуд і прибирати з столу. І якщо ми лягаємо спати, то духи наших предків прилітають на нашу вечерю а вранці із, із, із розсвітом вони. Улітають в небуття колись дуже далеко. Тож, готуючись до новорічних свят, обов'язково не оминіть увагою стародавні символи добробуту, і тоді будь-яке лихо обходитиме ваш дім стороною.